В деревне мрачные лица. Смертельно ранена птица. Эту единственную проживающую в деревне птицу, единственный проживающий в деревне кот сожрал наполовину, и она не поет. А кот, облизав окровавленный рот, сыто урчит и мурлычет. И вот птица умирает. И деревня решает устроить ей похороны, на которые кот приглашен. Он за маленьким гробом идет. Гроб девочка тащит и громко рыдает. «О, если бы я знал, — говорит ей кот, — что смерть этой птицы причинит тебе горе, я съел бы ее целиком, а потом сказал бы тебе, что за синее море, туда, где кончается белый свет, туда, откуда возврата нет, она улетела, навек улетела, и ты бы меньше грустила, и вскоре исчезла бы грусть твоего лица. Что не говорите, а всякое дело надо доводить до конца.